Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Верховная Рада в первом чтении проголосовала за президентский законопроект о создании антикоррупционного бюро. Документ поддержали 278 народных депутатов. Как проходит заседание, нам расскажет наш корреспондент Анна Каменева. Она на связи со студией. Аня, здравствуй. Ждем от тебя подробностей. Здравствуй, Катя. Начну с того, что антикоррупционный день в парламенте начался с пикетирования здания. Под Верховную Раду пришли люди с требованием принять весь пакет антикоррупционных законов. Пришли не с пустыми руками, с собой принесли до десятка ведер с помидорами. Зачем? Давайте послушаем прямую речь. Здесь мы выставляем все их портреты, и мы будем сразу же ориентироваться, кто что не поддерживает, и устраивать такой помидорный бой с портретами. Мы себе не ставим задачу бить по лицу депутатов, но я вижу, что здесь достаточно людей, которые решительно настроены, и я не уверен, что они ограничатся только портретами. То ли боясь попасть под помидорный расстрел, то ли политическая ответственность, то ли приближение предстоящих выборов в Верховную Раду, но депутаты все же проголосовали за уже 4 из 5 законов. Правда, только в первом чтении до 14 октября, до следующего пленарного заседания парламента, обещают доработать эти законопроекты и первыми поставить их на рассмотрение. Ну, а теперь, собственно говоря, о чем речь: о каких документах? В частности, депутаты. Депутаты в первом чтении проголосовали за президентский законопроект о создании Национального антикоррупционного бюро. Оно будет проводить досудебное расследование коррупционной деятельности высокопоставленных чиновников. Также депутаты поддержали в первом чтении документ об антикоррупционной стратегии. Впервые этот законопроект принимался здесь, в парламенте. Ранее этим, этими вопросами занимался только Кабинет министров и принимал соответствующие подзаконные акты, нормативно-правовые акты. Но теперь, как, говорил, как сказал министр юстиции Павел Петренко, теперь это будет антикоррупционная стратегия, будет ответственность и правительства, и парламента, и президента. Еще один законопроект, который поддержали депутаты в первом чтении, это правительственная инициатива, так называемый антикоррупционный кодекс. Он обязывает всех высокопоставленных чиновников первого, третьего ранга, а также судей, прокуроров и представителей правоохранительных органов декларировать в электронном виде, не только свои доходы, но и расходы. А вот проверять декларацию на соответствие с реальным стилем жизни каждого чиновника будет специально созданная национальная комиссия. Большинство ее членов это будут общественные деятели. Также депутаты рассмотрели и уже поддержали в первом чтении еще одну правительственную инициативу о необходимости раскрывать информацию о реальных собственников всех украинских компаний, а также открыть и обеспечить общий доступ Доступ госреестром недвижимости, чтобы все граждане знали какое, какое имущество имеют чиновники, а также члены их семей. Ну а сейчас депутаты рассматривают документ о противодействии отмыванию денег, полученных незаконным путем, и уже с минуты на минуту будет оглашен, оглашен перерыв в работе парламента на полчаса. Ну а результаты голосования уже в следующих выпусках. Студия. Спасибо, Аня. Анна Каменева рассказала нам о ходе заседания Верховной Рады. Она остается следить за событиями в парламенте. Ну а мы продолжаем выпуск. На востоке Украины боевики продолжают нападение на украинских военных. Как сообщает пресс-центр АТО, не прекращаются попытки штурма Донецкого аэропорта. Обстреляны блокпосты бойцов, которые охраняют ТЭС в городе Счастье, а также позиции наших силовиков в районе Дебальцева. Террористы устанавливают фугасы на пути исследования военной техники и гражданского транспорта. В результате боевого столкновения сил АТО с диверсионно-разведывательным подразделением боевиков, которое насчитывало порядка 40 человек, в районе Строгановки один украинский военнослужащий погиб. Семеро получили ранения различной степени тяжести. В Маринке при осмотре транспортного средства на украинском блокпосту неизвестные открыли огонь по личному составу дежурной смены. Ответным огнем один нарушитель был убит. Другой ранен. Силы АТО постоянно фиксируют вооруженные столкновения между боевиками разных группировок. Так вчера были обстреляны позиции боевиков в районе Горловки и Ждановки. В Донецке сохраняется напряженная обстановка. С утра жители Киевского и Куйбышевского районов сообщают о залпах. Вчера в результате обстрелов погибли 4 мирных жителя, 10 ранены, сообщает Гурсовет. Террористы уничтожили два жилых дома в Киевском районе, а также обстреливали Петровский и Кировский районы города. Несмотря на напряженную обстановку, в Донецке велись восстановительные работы на электросетях, возобновлено энергоснабжение Северного водопроводного узла. И вчера во второй половине дня боевики обстреляли из градов со стороны города Киров с Луганской области, который находится под контролем самопровозглашенной ЛНР, город Золотое-3. Об этом сообщили в областном управлении МВД Украины. В результате артобстрела от осколочных ранений скончалась местная жительница, которая находилась возле своего дома. По данному факту открыли уголовное производство. Всего в Луганской области от обстрелов боевиков погибли три мирных жителя, 11 получили различные ранения. За месяц перемирия боевики нарушили режим прекращения огня 1200 раз. 56 украинских военнослужащих погибли, 316 ранены. Жертвами обстрелов стали 32 мирных жителя. Такие данные обнародовал Мид Украины. Напомню, 5 сентября в Минске трехсторонняя контактная группа подписала с лидерами террористических ДНР и ЛНР протокол о прекращении огня. Новый генеральный секретарь НАТО обеспокоен многочисленными фактами нарушения перемирия на востоке Украины. Об этом Йен Столтенберг заявил во время визита в Польшу. Это его первая зарубежная поездка на посту главы Альянса. По мнению Столтенберга, Россия должна использовать свое влияние на пророссийских сепаратистов, чтобы заставить их соблюдать договоренности о перемирии. В то же время генсек НАТО высоко оценил усилия правительства Украины, направленные на соблюдение перемирия и поиски политического урегулирования конфликта. Планы Североатлантического альянса по наращиванию военного присутствия в Европе соответствуют международным обязательствам организации и не противоречат основополагающему акту Россия НАТО от 1997 года. Об этом заявил генеральный секретарь НАТО Йен Столтенберг. По его словам, Альянс заинтересован в конструктивных и основных, основанных на сотрудничестве отношениях с Россией, однако не откажется от размещения сил быстрого реагирования в странах Восточной Европы. Главная задача НАТО – защита членов блока и поддержка демократической, ориентированной на Запад Украины. Одно из самых важных заданий, которое мы должны реализовать, это план повышения боевой готовности, который направлен на усиление наших военных возможностей. Это очень амбициозный план. Он предусматривает увеличение военного контингента, лучшую подготовку наших солдат и более современное техническое обеспечение. Таким образом, реализация плана повышения боевой готовности является частью адаптации НАТО к изменению среды безопасности. Это мой основной вызов и я собираюсь сосредоточиться на нем вместе с 28 странами-союзниками. Евросоюз предостерегает Сербию от строительства Южного потока. Как сказано в годовом отчете по политике расширения ЕС, Сербия не должна приступать к строительству газопровода, пока контракт не доработают в соответствии с правовыми нормами ЕС. Брюссель четко изложил Белграду свою позицию относительно рынка газа. Это дерегуляция, прозрачность цен и доступ третьих лиц к магистральным энергетическим сетям. Напомним, что Сербия уже подписала контракт с Газпромом и планирует приступить. Пить к прокладке трубы в начале следующего месяца. Киевский метрополитен запустил совершенствованные поезда. На неэкономные расход электроэнергии сокращен до 40%. Еще они более вместительные. В вагоне может разместиться на 20% больше пассажиров. О прочих преимуществах обновленных вагонов расскажет Вероника Сектым. Уже сегодня киевляне смогут проехаться в 16 новых электропоездах. Еще три запустят к концу месяца. Срок эксплуатации модернизированных вагонов до 20 лет. На реконструкцию одного такого ушло около 10 миллионов гривен. Поезда снабжены улучшенной системой тормозов, что делает перевозку пассажиров еще более безопасной. Достоинство новых составов смог оценить и киевский городской голова Виталий Кличко. Одно могу сказать, я только что общался с машинистами. Говорят, что в данном случае намного удобнее, намного комфортнее, намного безопаснее. Полное управление контроль полностью составом. Комплектизированный тачскрин современные панели, кондиционирование. Но я думаю, что от состояния машиниста, от его внутреннего состояния и комфорта зависит точно так же его усидчивость, концентрация и в том числе безопасность. С помощью сенсорных экранов управления теперь гораздо проще определить неисправность в поезде и тут же ее устранить. По словам машиниста, с новыми приборами управлять составом стало значительно легче. Если возникает какая-то неисправность, то эта неисправность выводится на монитор. То есть машинисту до этого ничего не было. То есть мы по техническим признакам определяли неисправность. Там, по... Значит, Был ряд лампочек, которые сигнализировали. То есть мы понимали, что у нас что-то либо работает, либо не работает. Да, там пассивная, активная сигнализация. То тут здесь все компьютеризировано. Реализация проекта по модернизации вагонов осуществлялась с помощью японских партнеров. Они предоставили детали и приборы для реконструкции. Оценить такое сотрудничество прибыл и посол Японии Таичи Саката. Результатами работы он остался доволен. Это символ сотрудничества между Украиной и Японией. Я очень рад видеть реализацию этого проекта. Надеюсь, на основании этого проекта сотрудничество между нашими странами будет развиваться еще больше. Результатом модернизации поездов удовлетворен и президент Крюковского вагоностроительного завода Владимир Приходько. Он надеется, что это не последний проект по усовершенствованию подвижных составов. И следующее будет кольцевая электричка. Мы будем, надеюсь, участвовать в проекте кольцевой электрички, которую сегодня создаем и рассчитываем на то, что вместе с мэрией мы реализуем этот проект, и киевляне смогут перемещаться не в старых вагонах 40-летней постройки, еще сделанные во времена Советского Союза, а на новых отечественных украинских национальных электропоездах. Этот проект по модернизации поездов метрополитена не последний. В планах более 160 вагонов. Вероника Сектым, Даниэль Косаковский, БТБ. Спасибо, что вы с нами. Оставайтесь и далее. И до встречи.